Короче, еду с Тольятти, лед, вообще просто жопа. Фура вот лежит. Трасса Тольятти, Самара. На дороге просто жесть полная. Очень много аварий. Метет. Видимость плохая. Дорога, стекло был плюс. Сейчас уже -1. Просто каша. Такая жесть вообще. Дорожники хоть ездят. Благо им. Спасибо большое. Двигаемся в Бузулук. Скорость 70-60, еду местами 80. Больше, ну его нахрен. Не оттормозишься. Перед Алексеевкой объезжаем фуры, что-то. Не встали. Мы тоже что-то долго постояли. Не могут подняться на подъем. По ходу дела. Как на камере, как светло, ё-моё. Вообще. Время у нас по местному бузулуцкому 7:30. На камере прям светло вообще, прям как днем. Блин, дорога шлепанская. Кто-то мылит, наверное, в подъем стоит. Не знаю, что стоим, что не едут фуры. Вот они тянут потихоньку. Подъемы штурмуют мужики. Что-то встал перед подъемом. На спуск вроде шел, надо было газу давать. Что-то побоялся. Напомню еще раз, это трасса Тольятти, Самара перед Алексеевкой, М5 пятерка. Кто ездит тут поймет, в принципе. Видимость хреновая. Через камеру, блин, надо через камеру ехать. Через камеру нормально все видно дорогу. Вообще прям светло. Не знаю, что мужики становятся. Вроде здесь так и посыпано. Можно, в принципе, ехать. Что-то не хотят. Так-то вроде более-менее дорожка посыпана. Ладно, едем дальше. Так вот, бляха-муха. Вот еще ребята едут. Будем обходить потихонечку. Блин, такие ямы здесь, это вообще просто жесть. КамАЗик пройдет. КамАЗик вообще молодец. Короче, видите, да, какая дорога. Я думаю, от Нефтегорска до Нефтегорска, получается, до Волжанки. Да, вообще будет жесть. Метет. Блин, что дыры такие прям. Жесть просто. Ладно, и что? Едем потихой. Просто посмотрите, что происходит. Жесть вообще. Это март месяц. Метет. Ну, в общем, стали прям до Алексеевки, я не знаю, километра 3, наверное, осталось. Стоим, что-то машины сейчас навстречу пошли. Мы так что-то потихоньку продвигаемся и все, стоим. Не вариант высовываться, объезжать там кого-то, ребят. Уже, блин, налипло что ли на дворнике. Уже на улице +2, то +2, то +3. В общем, тепло так-то, течет дорога. Я не знаю, что не едем там и что стоим. Короче, потекло все, уже +3. КДМки появились. Со стороны Алексеевки вот КДМки едут, что-то сыпят. Но я на улицу сейчас выходил, уже все, асфальт, сыро, все. Сейчас более-менее хоть не так метет. Че мы, блин, я не могу понять, что мы стояли. Может, здесь авария, что-нибудь. Сейчас, конечно, посмотрим. Вот сейчас едем потихоньку. Где-то час мы отстояли. Сейчас вот едем. Вот кто-то стоит, наверное, реверс был. Потому что машины навстречу то ехали, то не ехали. Вот коллега мылит, стоит. Не может подняться.
на мане мылит. Стоит, мылит. И вот мы, наверное, что и стоим. А, он с дороги чуть съехал. Все понятно. КамАЗик воздух качает. Ну, короче, сейчас потихонечку поехали. Наверное, вот коллегу и объезжали мы. В общем, потихоньку едем. Уже, в принципе, течет. Если бы вот эта коллега назад чуть бы дала, он бы стронулся бы. Но ни хрена. В общем, ребята, потихонечку вроде как начали двигаться мы. Вольво стоит. Вот опять останавливаемся. Что-то мылят. Все никак. Здесь уже вот ни хрена не этот. Ну, +3 на улице. Вот смотрите, +3. Ладно, что, поедем потихонечку. Ребят, коллега ушел. Ё-моё. Ну так-то прицеп почти на асфальте стоит, на вольвешнике ушуршал. В принципе, его выдергнут. Эвакуатор придет, вытащит. Да, ну погода, ну натворила делов. Конечно. Жесть. Сейчас мы чувствую, я встанем мы, наверное, хотя может и доедем. В принципе, до Алексеевки почти доехали. Там у нас дальше Нефтегорск. От Нефтегорска, блин, до Бузулука там дует. Постоянно. Сейчас может угомониться погода, да доедем тут. 100 километров, 170 где-то до Бузулука. Короче, вот так вот объезжаем фур тут. Жесть, что творится, конечно, на дорогах. Мерсик, привет. Что там дальше у нас? Дальше встали мы. Да. Поехали дальше. Непонятно, что происходит вообще. Все забито, все. Приехали. Да, тут полный коллапс происходит. Ну, пообъезжали вроде. Вон, пацаны подняться не могут. На подъем стоят. Поедем потихонечку.